На борту «Титаника» в 1912 году внедренная новейшая технология «морская телеграфная связь» стала свидетелем невероятного события. В тот фатальный момент, когда айсберг вонзился в бронированный корпус, операторы телеграфных станций немедленно передали сигналы бедствия. Волна паники охватила офицеров на приемных станциях, леденящая кровь в венах переходила в дрожь. Но благодаря их бесстрашию и профессионализму сообщения были приняты несколькими судами в округе. Прибывшие на помощь корабли спасли гораздо больше людей, создав невероятный прецедент спасения в истории морской навигации.